Сейчас, и, друзья, как правило, вот эти три этапа, вот как только начинает лидер работать в этой системе, вот эти три этапа, они понятны. Сложны, есть сложности на каждом этапе, как пригласить, чтобы они пришли, да, как так рассказать, чтобы они купили, вступили в клуб, да, но, в общем, есть этапы, уже там, и на этапе проведения клуба, да, могут быть какие-то свои сложности, то есть, но они понятны. Следующий этап – это когда прошли первые 12 недель. И когда вы выпустили красиво на да, выпускно группу людей, которые построили, похорошели и так далее. Что мы делаем с ними дальше? И вот дальше это может быть вопрос. Да? Следующий – поддержание активности. Вот я здесь напишу, да, тоже его. Поддержание активности. Что происходит дальше? И здесь, на этом этапе, вот на этом этапе, у нас уже могут высеиваться ключевые партнеры. Да? То есть уже есть люди. Но какой это процент? Кто работает, скажите, какой процент людей у вас отсеивается как партнера? Ну, из главного клуба, например. Ну, не очень большой. Да? То есть не очень большой. А остальные люди, кто эти люди? Это наша консультанты в нашей структуре. Это по сути потребители. Они хоть и зарегистрированы в большинстве своем, да? Но, по своей сути, это потребители. И здесь важно иметь систему работать с этой категорией людей. То есть что делать после. Да, что делать после? Давайте мы здесь напишем несколько вариантов, как, вот, как вы видите сегодня, возможно, из вашего опыта. Что делать дальше? активность этих людей? Как делать так, чтобы они продолжали размещать заказы? Да, то есть мы продолжаем работать, во-первых, с ними на предмет категории Wellness. Правильно? Да, то есть это подписки, это могут быть какие-то следующие клубы. Ну, типа, если это раньше был клуб похудения, то теперь это может быть клуб здорового образа жизни там, ну и чего-то еще, да, и так далее. Угу. Да, какие-то дополнительные клубы. Что еще это может быть? Ну, на вейс, да, мы можем сюда включать. На вейдж он не является тематикой да, этого мероприятия, но мы все равно немножко его коснемся, потому что мы понимаем, что это та категория продуктов, через которую, да, вот на вейдж может быть сложновато да, начинать работать с человеком в этой категории. Но когда уже человек у нас покупает wellness, меня хорошо слышно? Друзья? Просто как-то шумно, я думаю, может, это там на да? А свои да? Пересказываю Ага, пошло активное обсуждение. Хорошо, но я попрошу тишины, хорошо, чтобы у нас было комфортно. Категория на это та категория, которую очень легко предложить тем людям, которые пользуются вейджем. Да? Почему? Как вы думаете? Они финансово способны. Доверие. Вот давайте начнем да, с того, что теперь, после того, как они 12 недель пользовались продуктом Wellness, получили результат от этого продукта, увидели качество этого продукта, доверие как всей остальной продукции компании Айфлейм выросло в разы. А да. вот того, как первый раз говоришь человеку слово «арифлейм», да, и он говорит, что «ну, арифлейм, да, это что вот такое». До того, что «а, арифлейм, это круто». И понятно, что продукт на «вэдж» предложить намного легче. Да, то есть идти к продукту на «вэдж» через эту категорию намного легче. В общем, друзья, здесь тоже будет сегодня, э, завтра. Будет интересный опыт, да, и тоже будем говорить, и я надеюсь, что каждый из вас услышит, что с этим делать. Ну и, друзья, очень важный момент, это дублицирование, да? это как дальше будет развиваться ваш бизнес. Это, конечно же, новые партнеры. И процесс выявления и сопровождения ключевых партнеров, он должен быть постоянным. Да? Это тоже должен быть один из фокусов в вашем бизнесе. Он должен быть постоянным и с продуктом wellness выявлять партнеров намного легче чем с какими-то там мылом, шампунями, декоративной косметикой еще чем-то. почему? Почему легче? Почему партнеры легче появляются? Потому что волосы это много баллов. это быстрее руно. Ага. Ага. Ну вот, я услышала, есть видимый очень заметный результат у людей, правда? Когда у человека есть видимый результат, я вам хочу сказать, я сейчас постройнела на 5,5 килограмм, это немного. Ну, что такое 5,5 килограмм, да, по большому счету? Вы знаете, сколько уже человек у меня спросило моих знакомых, а что я делаю? А когда я на 10 постройнею, да? Ну, это, это же просто ты, человека не видел там два месяца, да, вот тебя видит, вот тебя так далекие от рислы были, они у меня просят, пожалуйста, сбрось нам там, как ты питаешься, да, что за продукты, да, что это такое. И это очень такой важный момент в выявлении партнеров. Человек видит, что строить этот бизнес с продуктом wellness легко. Легко. Правда? Поэтому, соответственно, и партнеры здесь появляются легче. Да, они, уже, они уже в процессе, как правило, кто да, работает в клубе, кивают сейчас головами, потому что уже в процессе человек начинает приводить своих знакомых. Он еще даже решение не принял строить бизнес, но он уже своих знакомых привел сюда. Они уже пришли в следующий клуб, они уже начали делать зарплату. У человека уже, он смотрит, о, я уже на 12 процентов. Да? Поэтому здесь, проходит легче, но он очень важный. И, конечно же, когда появляется новый партнер, с каждым новым партнером эта система запускается заново. Этот человек создается под кандидатов, да, система рекрутирования, обучения, сопровождения этих людей и так далее. Шесть таких партнеров, и вы кто? Привет, вы директор. Вот она система, на э, в теории выглядит вообще легко, да? Как вам в теории? В чем-то вот таком сфокусированном фокусировании. <связывающие> для себя определили систему обучения и сопровождения. У нас наши. И кто-то в зале сказал, что можно в это сделать. У нас есть группы именно по продукции. Э, основной декоративки, там еще что-то, народ хорошо привет. А если вот по моему, то сразу уже пошли идеи, кого я могу пригласить, э, которые даже нет, ну, вообще, не знаю. Вообще, корректор мы никак, а вот по нас очень много людей. Мы уже тут начали строчить, уже писать, уже идеи подвергли, так что спасибо. Пошло. Отлично, благодарю. Здесь, да, у нас была рука еще. Кто еще поднимал руку? Ага, как-то Страшно сказать на всех. Хорошо, друзья, для себя отметили? Для себя отметили, да? Где, в чем вы сейчас видите, вам нужно сделать помощь? Да? Хорошо. И теперь буквально пару слов я хочу поговорить о тех сложностях, которые могут возникать и возникают в большинстве случаев в этой системе. Вот давайте прям накидаем список то, что вы видите сейчас для себя, вот вы посмотрели систему, теория вообще красота, да, смотришь легко, что тут делать. Да? А какие вы сейчас видите для себя? Ok, ok, é a canelada. Получите, значительно снижается. Это я вам честно говорю. Для тех, кто озвучит да, свои мысли и так далее, мы, вы, вы увидите, да, вы почувствуете, что вы вот это взяли. Да, вы это здесь получили. Да, друзья, вот была рука? Ну, важно, чтобы были с тобой единомышленники в этой теме. Не просто люди, которые заявляют все, а именно единомышленники в системе этой... Да? Как найти единомышленников? Я правильно поняла? Да. Партнеров, по Да, не просто партнеров по бизнесу, а именно. Чтобы продавать wellness, обязательно должен быть какой-то специалист, врач, не знаю, там спитнес-тренер, еще кто-то. Да, есть такой миф. Друзья, это миф. Есть структуры, которые успешно продают wellness, в них нету специалистов. Да, ну я имею в виду там какого-то специального врача, который проводит лекции, какого-то там диетолога, еще кого-то, еще кого-то. Почему? Потому что первое, абсолютно правильно, первое, на что идут люди, они идут на результат, да, на личный пример человека, который получил результат. А второй момент. В системе, которая есть сейчас в Айфлейме, и которую мы будем с вами разбирать на этом семинаре, есть абсолютно все, да, все этапы, вся информация, они продуманы так, что там нигде не нужен специалист. Потому что когда человек пришел к вам на диагностику, вы ему что там даете? Wellness тест от шведских ученых. Правда? Вот они специалисты. Да, у вас есть специалисты, которые дают человеку рекомендацию в результате этого теста. Да, понимаете, о чем я говорю? В общем, друзья, будем разбирать. Но это очень важное замечание, я благодарю него. Да, очень важный вопрос. Хорошо, друзья, что еще? Какие еще могут сложности возникать? Да. Приклад, да? Тобто, Якщо йдеться як про схуднення, е, ну, комусь легше, да? він не має шанс схуднути і показати результат і байділення. Але якщо говорити дві програми деальна вага і енергія, який результат, тобто, ну, ми, напевно, про це ще завтра будемо говорити весь день, можливо, вже буде вікові, але який видимий результат ми можемо людині, на що ми можемо її закликати? Ну, я же не могу сказать, что от меня, у меня коллега, у которой проблемы с волной никогда не было, а у меня вот энергия, ну, я сам ее могу показать. <связывая> я поняла. То есть, если не нужно худеть... <связывая> да? <связывая> я правильно поняла? <связывая> да. <связывая> да. <связывая> ага. Если мне не нужно худеть... Наприклад, є результат, заспокоюєшся, як зробити, щоб не було ось таких вот… Ось... Ви зараз говорите о якому результаті: в бізнесі або в похудінні? Е, і В бізнесі і в похудінні. тому що так само, коли людина утвердна, слайд плюс програма, так само зустрічаються перешкоди, і людині важко справитися зі своїми. Е...

Да? Для кого отзывается? Есть такие люди. Отлично. Многие, многое выняли в руки. Хорошо. Дорога. Я подчеркну. Подчеркну, да, этот вопрос. Хорошо, друзья, посмотрите еще раз на этот список. Кому тут чего не хватает. Что еще, вы видите, вам нужно узнать на этом семинаре, для того, чтобы вы вышли отсюда, и у вас точно получилось стать миллиардовым директором? Продолжение категории «Велмос». Вот это узнаете и точно станете. Да? Кто, кто, точно станет, когда все это узнает? А ну подними Ой, что-то мало подняли. Значит, все-таки что-то не хватает, друзья. Чего не хватает? Озвучьте мне сейчас. Я. Там я вижу, это вы вопрос или точно останетесь привет там Вопрос. Вопрос, давайте. Ну, не хватает для онлайн а, как медиа, медиа какой-то информации. Может быть, опять же, какие то яркие, красочные, воинских фотографии, картины? То есть в онлайн, такие материалы для онлайн. Да. Правильно это? Да.